Всем привет! Сейчас будет небольшой обзор камина от Invent Group, размер средний. Особых комментариев не будет. Я сейчас только купил этот камин и тестирования не было. Просто покажу основные моменты. При транспортировке замялись боковые экраны и короб для камней. Ножки сделаны из алюминия. Все довольно устойчиво. Снизу тоже есть защитный экран. Все трубы влазят внутрь камина. Все вот в такой сумке. Сумка довольно приличная. На горячую стало гораздо сложнее двигать дверцу.